Намасте, Сарасвати Деве, Гауравани Прачарине, Нирвишеша Шуньявади, Пашатья Деша Тарине. Шуньявади Пашатья Деша Тарине Шри Кришна Чайтана Прабху Нитьянанда Шри Адвайта Гададхара Сивасади Гаура Бхакта Вринда Гададхара Сивасади Гаура Бхакта Вринда Джая Шри Кришна Чайтана Прабху Нитьянанда Шри Адвайта Гададхара Сивасади Гаура Бхакта Вринда Гададхара Сивасади Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Thank you.
Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna.
Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Hare Hare. Hare Rama. Hare Rama. Rama Rama. Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna,
Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Rama Rama Hare Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Джай Вишну Парабрамахамса Вриврача Качарья Аштатаршташи Шрима Триданди Госвами Абхай Чаранар Винда Бхактиданта Свами Шила Прабхупадаки Джай Вишну Парабрамахамса Вриврача Качарья Аштатаршташи Шрима Триданди Госвами Шила Бхактисиданта Сарасвати Махарашта Кура Прабхупадаки Искон Гуру Риндаки Ананта Кута Вайшнава Риндаки Основателя Ачарьи Искон Бибиди Шила Прабхупадаки Намачари Шила Харидас Такурки, Премсе Каха Шри Кришна, Чайтани Прабху Нитянанда, Шри Адвайта Гададхар, Шивасари Гавара Бхакта Вриндаке, Шиши Радха Кришна Гопакуна, Шияма Кандурада Кундагири Гавардамке, Ши Бриндана Матхура Дамаке, Наудип Майя Пура Дамаке, Джаганнатха Пури Дамаке, Ямана Майке, Ганга Майке, Тулси Махараники, Бхактидевики, Брихат Мриданга издание распространения Кингшила Прабхупадаки, Нитай Гур Премананды. Слава Собрашимся Преданным, Слава Собрашимся Преданным, Слава Всем Собрашимся Преданным, Джай Ши Ши Гуру Гауранга. Jai Jai Sri Chaitanya Jai Nityananda Jai Advaita Chandra Jai Gaura Bhakta Vrinda Jai Jai Sri Chaitanya Jai Nityananda Jai Advaita Chandra Jai Gaura Bhakta Vrinda Jai Jai Sri Chaitanya Jai Nityananda Jai Advaita Chandra Jai Gaura Bhakta Vrinda Мы читаем Sri Chaitanya Charitamrita, отделила главу 3, внешние причины явления Sri Chaitanya.
начиная с текста 99-го, с 98-го. Лока гати декхия чарья каруна гридая, вичара карена локера кайче хитахая. Увидев, что происходит в мире, ачарья испытал сострадание и задумался над тем, как ему помочь людям. Комментарий его божественной милости Ачарья Бхактивиданты с вами Шрилы Прабхупады. Такое глубокое беспокойство о благе для людей является признаком истинного ачарьи. Ачарья не стремится что-то получить от своих последователей. Он совершенный слуга Господа, и поэтому его сердце всегда переполняется чувствием к страдающему человечеству. Ачарья знает, что причина всех страданий скрывается в отсутствии преданного служения Господу. И поэтому он без устали изыскивает способы, при помощи которых можно изменить привычки людей и направить деятельность людей в русло, которое ведет к преданному служению. Только такая личность достойна титула ачарья. Хотя Шри Адвайта Прабху сам имел достаточно силы, чтобы исполнить это задание, как скромный слуга он решил, что без появления самого Господа никому не удастся спасти человечество из этого падшего состояния, от этого падшего состояния. Зажатые в безжалостных тисках майи, привилегированные заключенные первого класса в тюрьме материального мира, богатые, полные сил, замыслов и так далее, без всякого основания считают себя счастливцами. Эти неразумные создания никак не могут понять, что ничем не лучше марионеток в руках материальной природы, и что нещадная игра материальной природы в любую секунду может обернуть в прах все их безбожные планы. Эти неразумные заключенные не видят, что как бы они ни улучшали свое положение всевозможными искусственными способами, у них не получится избавиться от страданий, повторяющихся рождений, смертей, старости и болезни. По своему недомыслию они просто закрывают глаза на главные проблемы жизни и беспокоятся о призрачных вещах, которые им не помогут разрешить истинные проблемы. Они понимают, что им не хотелось бы в муках болеть, стареть или умирать, но под влиянием иллюзорной энергии они бездумно пренебрегают этим и совсем не пытаются дать, как-то позаботиться об этих проблемах. Это называется майей. Майя очень цепко держит таких людей в своих руках, а когда они умирают, она погружает их в забытье, после чего в следующей жизни они, соответственно, со своей кармой становятся либо собаками, либо богами. На самом деле, в основном они становятся собаками. Чтобы стать в следующей жизни богами, нужно преданно служить Верховной Личности Бога, иначе законы природы, несомненно, заставят их стать собаками или свиньями. Заключенные третьего класса материально беднее заключенных первого класса и пытаются подражать им, потому что точно так же не понимают истинной природы своей тюремной жизни. Поэтому иллюзорная материальная энергия также сбивает их с пути. Задача ачарьи, однако, заключается в том, чтобы изменить ход деятельности заключенных и первого, и третьего класса, и направить их силы на то, что для них на самом деле полезно. Благодаря этим стараниям преданность становится очень дорог Господу. Господь выразительно говорит в Бхагавадгите, что среди всех людей не найти никого более дорогого Ему, чем преданного, который постоянно служит Ему и изыскивает способы донести послание Верховного Господа до всех людей ради их истинного блага.
Так называемые ачарьи эпохи Кали больше беспокоятся о том, чтобы что-то собирать со своих последователей, а не о том, чтобы утолить их страдания. Но Шри Адвайта Ачарья, идеальный ачарья, заботился о том, как улучшить положение этого мира. В прошлый раз мы читали этот стих, но я его прочитал. Замечательный комментарий Шрилы Прабхупады. Следующий текст, 99-й. Апани Шри Кришна Яди Карена Аватара, Апани Ачарья Бхакти Карена Прачара. Шри Адвайта Ачарья думал, если бы воплотился сам Шри Кришна, он мог бы проповедовать преданность своим на основе своего собственного примера. Нама вину каликале дхарма нахиара, каликале кайчихабе Кришна аватара. В эпоху Кали нет иной религии, кроме воспевания святого имени Господа. Но как Господь воплотится в эту эпоху? Шудха бхаве кариба Кришнера радхана нирантара садайнея кариба нивидана. С чистым разумом я буду поклоняться Кришне и смиренно буду просить его вновь и вновь. Анья Кришнере карон киртана санчара табесе адвайта нама сапхала амара. Я буду достоин своего имени Ачарья Адвайта, когда смогу побудить Кришну начать движение воспевания святого имени. Комментарий. Последователи философии единства Майявади, которые в иллюзии считают себя неотличными от Господа, не способны призвать Его, как сделал это Адвайта Прабху. Адвайта Прабху не отличен от Господа, но он имеет определенные с ним отношения, и он не сливается с ним. Наоборот, он вечно служит ему, как его совершенная частица. Майявади не способны понять это, потому что мысля материальными понятиями чувственного восприятия, они считают, что отсутствие двойственности невозможно без утраты своего тождества, своей личности. Однако из этого стиха понятно, что хотя Адвайта Прабху не отличен от Господа, он сохраняет свое отдельное существование. Шри Чайтанья Махапрабху учил философии непостижимого одновременного единства с Господом и отличия от Него. Дуализм или монизм являются понятиями, порожденными несовершенством чувств, а чувства не способны достичь трансцендентного, которое выходит за рамки понятий сферы нашей ограниченной энергии. Деяния Шри Адвайты Прабху, напротив, веско свидетельствуют о непостижимой недвойственности. Поэтому любой, кто предается Шри Адвайте Прабху, легко сможет осознать философию непостижимого одновременного дуализма и монизма. Ом агьяна тимиранда сья агьяна анджана шалакая чакшурун милитан яна тасмай шри гураве намаха шри чайтанья манобиштам стапитан яна бутале своям рупа кадама хиам дадати свободанти кам ванча калпатару вяща крипа синдобья эватья патитанам паване пью вайшнаве бью намо намаха. Джай Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гарадхара Шивасади Гаура Бхакта Вринда. Харе Кришна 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 Харе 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 Рама Харе Рама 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 Харе Харе. Адвайта Ачарья. Адвайта означает единство. То есть он не отличен, как мы читали в прошлый раз, он не отличен от Господа. Так же, как Господь Шива не отличен от Верховного Господа Вишну.
И поскольку Адвайта Ачария является воплощением, одновременным воплощением Господа Шивы, Сада Шивы и Господа Вишну, Махавишну, то он одновременно един с Господом, но вместе с тем он отличен как отдельная личность. Это непостижимо для материальной логики. Потому что наша обычная формальная логика диктует нам такое понимание, что если не отличен, значит, если един, значит, совершенно не отличен. Значит, нету никаких различий. Значит, это одно и то же совершенно. Монизм. Но на самом деле это не так. Поэтому Шанкарачарья, который проповедовал монизм, столкнулся с множеством, проповедовал единство, столкнулся с множеством трудностей в своей философии. И позднее вайшнавачарьи вскрыли эти трудности и несоответствия, с которыми столкнулся Шанкарачарья, перед которыми он спасовал фактически. Так, например, Шанкарачарья не был способен объяснить разнообразие трансцендентной сферы и разнообразие материальной сферы. А Шанкарачарья говорил не только для Шанкары, но и для всех абсолютно его последователей, монистов. Понимание Ишвары, Бога, было как бы таким камнем, о которых всегда цепляло дно их корабля философии. То есть этот камень постоянно цеплял их. И они не могли объяснить. Исторически это было причиной многих проблем для последователей Шанкары. Помимо сложности, если не невозможности объяснить положение Ишвары, то есть Бога, Бога, личности Бога, различные последователи Шанкары имеют различные трактовки того, кто такой Ишвара, кто такой Бог. То есть в основном они говорят о брахмане, безличном абсолюте, но если речь идет о личности, они пытаются как-то это сформулировать, потому что Шанкара опирался на ведическую литературу. Но ведическая литература абсолютно однозначно говорит о личности Бога. Если мы прочитаем Шримад-Бхагаватам, если мы прочитаем даже Упанишады, в некоторых местах Упанишады говорится, что Бог – это личность. И Шанкара пытался переступить это. Некоторые моменты он просто не трактовал из ведической литературы, он никогда не дотрагивался до Шримад-Бхагаватам благородно. Но некоторые моменты он трактовал по-своему, но это было неубедительно в конечном итоге. Итак, в соответствии с одними последователями Шанкары, Ишвара или Бог – это отражение брахмана, то есть абсолюта безличного, в авидье, в невежестве. То есть Шанкара пытается ввести это понятие авидии или невежества для того, чтобы объяснить многообразие материального мира и многообразие духовной сферы также. И он говорит, что когда брахман, абсолют, безличный, соприкасается с авидией, то он проявляется как Бхагаван, как Бог, как личность. А некоторые из них, его последователи, говорят, что джива, то есть индивидуальная душа, мы с вами, душа, является продуктом взаимодействия брахмана с авидьей. То есть брахман проявляется как авидья. В связи с этим возникает множество фундаментальных вопросов, на которые ни Шанкара, ни его последователи не дают ответа. Я имею в виду, ответы существуют, ответы есть, но в рамках вот этой концепции монизма, что абсолютная истина только едина, только безлично, невозможно объяснить это никак. Что есть еще и душа, и есть еще и Бхагаван, это невозможно объяснить. Поэтому они просто перед этим пасовали. Они просто это не могли пояснить никак. Итак, вопрос. Возникает первый вопрос противоречия. Шрила Прабхупада, опираясь на комментарии Мадхвачарьи и Рамануджачарьи, он приводит все эти аргументы. Итак, вопрос первый. Как трансцендентный брахман, трансцендентный абсолют может оскверняться авидьей?
может вообще быть осквернен. А? Мы знаем, что Бхагаван говорит в Бхагавадгите «Самбавами атмамайя». Он говорит, я когда прихожу в материальный мир, когда являюсь, я проявляюсь на основе своей духовной энергии, окруженный, окутанный своей духовной энергией, и я, другими словами, я не оскверняюсь материей, Кришна говорит. Абсолют не может оскверниться. Он абсолют. Он абсолютно всегда. Абсолют. Абсолютно. Абсолютно означает, он никогда не оскверняется. Итак, как он может оскверниться авидьей? Более того, если существует авидья, это уже что-то другое, кроме абсолюта. Это противоречит теории монизма тоже. Как может существовать авидья? Это уже второе что-то. Абсолют смотрится в авидью и становится Бхагаваном. Но извините, но авидья это уже что-то другое, значит, это не сам абсолют. Другое противоречие. Итак, это предполагает существование уже двух. Даже если второе иллюзия. Вы понимаете? Это может быть иллюзия, это может быть иллюзорное восприятие, но все равно это уже второе, это уже что-то другое. В Брахмане не может быть ни иллюзии, ни не иллюзии, ни сущности, ни отражения, вообще ничего там не может быть, никакого разделения, ни на какие категории. Это иллюзия, это не иллюзия. Итак, это противоречит теории монизма, крайнего, так сказать, монизма, абсолютно. Как в бескачественном, неизменном брахмане, не подверженном никаким влияниям, могут возникать какие-то изменения, даже иллюзорные. Как он может трансформироваться в Бхагавана тогда? А? Это уже означает, что у него есть какие-то категории. Опять-таки, это никак не влазит ни в какие ворота монизма. Итак, это само по себе ставит под сомнение единство и абсолютность Брахмана. В равной степени точно так же очень трудно согласиться с утверждением, что мир, окружающий нас, в конечном итоге нереален абсолютно. Мы можем сказать, что он иллюзорен, ладно. Мы можем сказать, что наше восприятие его иллюзорно, ладно. Мы можем сказать, что это, как Шанкара говорит, что это в темноте веревка, которая кажется змеей. Но классический остроумный ответ на эту аналогию. Шанкара говорит, мы уже обсуждали это как-то. Шанкара говорит, что материальный мир – это иллюзия, точно так же, как человек в темноте, видя плетенную веревку, когда недостаточно освещения, думает, ой, это змея, и он пугается. Точно так же, то есть он имеет восприятие определенное, которое иллюзорно, которое не имеет ничего общего практически с реальным объектом, то есть с веревкой. Он пугается, он думает, что это змея. Веревка – это не змея, она не опасна. Он пугается. Но вайшнавачарьи говорят, как, если человек никогда не видел змею, никогда не слышал о змее, чего он будет пугаться? Веревку, правильно? Это же слять ее со змеей. То есть получается, что человек раньше уже видел змею, значит, змея существует. Таким образом, эта аналогия опять-таки несостоятельна. Есть представление о змее. Представление о змее – это тоже уже какая-то реальность, пускай иллюзорная. То значит, змея какая-то есть. Итак, ачари всех вайшнавских сампрадай принимают, что мир иллюзорен, но лишь в том, что он временный. Однако они не говорят, что мир не существует. А Шанкара говорит, что этот мир просто не существует. Он просто кажется. В конечном итоге, кроме Брахмана, ничего не существует. В целом можно сказать, что теория монизма Шанкарачарьи основана на признании противопоставления абсолюта материальному миру. То есть материальному миру. Материальный мир – абсолют другой, не такой, как материальный мир. Но это также подтверждает существование двух реальностей. Двух, или правильно сказать, не реальности, но двух категории материального мира и абсолюта в любом случае. То есть да, абсолют отличен от мира, но теория монизма не говорит об абсолюте позитивно. Она просто отрицает, что
она просто говорит, что он отличен от материального мира и отрицает материальный мир. Но она не определяет позитивно, в позитивных, так сказать, категориях, предложениях не определяет абсолютную истину. То есть с точки зрения ведической литературы можно сказать, что Шанкара говорит только лишь об одном аспекте абсолютной истины. И философия Адвайты, другими словами, описывает истину частично, только безличный Брахман, но оставляет в стороне два других – Параматму и Бхагавана. То есть монизм просто отрицает материальный мир и не учит человека, как взаимодействовать с материальным миром. Видите, в чем ценен вайшнавизм? Вайшнавизм ценен тем, что он дает ответы на все вопросы. На вопрос о том, каков материальный мир и как жить в материальном мире. Потому что с точки зрения, если признать монизм, если признать вот имперсональную теорию, то, коль скоро материальный мир не существует, то как с ним взаимодействовать? Как взаимодействовать с ним? Эта теория не учит жить правильным образом. Поэтому в Шанкара Сампрадае самым изначальным, важнейшим условием для постижения абсолютной истины было принятие саньясы, полного отречения. То есть принятие отречения от материального мира. Но полное отречение все равно невозможно, потому что сохраняется материальное тело, сохраняется потребность есть, дышать, видеть, слышать, обонять, осязать. И все это материально. То есть мы можем броситься в крайнее отречение, в крайнюю тапасью, но мы не можем перестать дышать все равно. Мы не можем перестать есть или пить. И даже если мы перестали есть или пить, мы все равно будем смотреть. Мы все равно будем воспринимать окружающий мир. А теория Шанкары не учит, как на него правильно смотреть. Если непонятно, как на него смотреть, человек будет смотреть на него, на этот мир с вожделением. Он будет пытаться взаимодействовать как-то с ним, как Ишвара, сам, как Бог. В конечном итоге это вывод теории Шанкары, что душа есть Бог, я Бог. Из этой теории логично следует то, что этот мир – мой мир. Это моя иллюзия. Это мое отражение. То есть это принадлежит мне, создано для того, чтобы я этим миром пользовался. Я главный в этом мире. То есть это аханкара ложная, то, что описывается как ложное эго. Более того, Веданта Сутру, на которую опирается Шанкара Ачарья, Веданта Сутра Вьясадевы, описывает в самом начале, во второй сутре, «Джанмади асья ятага» – абсолютная истина, Брахман – это то, из чего все исходит. «Все исходит» означает, что душа тоже исходит из Брахмана. Это означает, что материальный мир тоже исходит из Брахмана. Шримад Бхагаватам подтверждает то же самое с самого начала, «Джанмади асья ятага». И тараташ чартхешта бигьясва. Джанмади асия тон ваяд, и тараташ чартхешта бигьясва. То же самое. Джанмади асия ята. То же самое. То есть абсолютная истина – это то, из чего все исходит. То есть этот мир исходит из абсолютной истины. Значит, он реален. Он может быть иллюзорен. Но все равно эта иллюзия есть. Нечто, с чем нужно считаться. Это определенного рода реальность. Таким образом, эта теория единства несостоятельна. И логичный вывод из этого заключается в том, что Бог является личностью. Если абсолют дифференцирован, он имеет какие-то черты,
Черты – это признак личности. Значит, в нем есть, он есть личность. Значит, он есть определенная индивидуальность. Потому что черты сообщают объекту определенную индивидуальность. Даже если это одна черта. Даже если я возьму чистый лист бумаги и начерчу на ней одну черту, это уже характеризует этот лист уникально, индивидуально, согласитесь с этим. Потому что на других листах нету ни одной черты. Либо есть две черты, либо эта черта, пусть одна, но другая по-другому написана. То есть даже любая деталь, одна единственная деталь, это уже признак индивидуальности определенной. Таким образом, Вайшнава Ачарьи очень остроумно, очень точно вскрывают недостатки этой теории монизма. И Вайшнава Ачарьи, очень многие Вайшнава Ачарьи посвящали себя опровержению этой теории монизма. Почему? Потому что если все едино, то это убивает любовь к Богу. Значит, нету объекта любви, нету меня как того, кто является носителем любви, ашрая этой любви, нету самой любви, ничего нету, нету бхакти. То есть имперсонализм рубит бхакти. Это отрава, которая разрушает бхакти. Поэтому вайшнавачарьи посвящали себя опровержению монизма. Всегда это очень важно. Для того, чтобы сохранить сиддханту, сохранить выводы, окончательные выводы бхакти, сохранить смысл процесса самоосознания. Потому что монистическая концепция не дает человеку позитивного самоосознания. Монистическая безличная концепция утверждает человека в ложном понимании, в аханкаре на самом деле. Об этом пишет Шрила Прабхупада. То есть она не дает трансцендентного понимания воистину. Нету придачи. Есть ли какие-то вопросы или дополнения? Это немножечко сложный предмет. Немножко сложный. Да, мы можем, у нас в нашем процессе может быть налет имперсонализма. В том смысле, что мы можем не замечать личности вокруг себя, и мы можем не раскрываться сами в достаточной степени как личности. То есть, другими словами, это происходит тогда, когда мы, обжегшись на материальных отношениях, боимся проявлять в духовных отношениях какие-то чувства. Мы боимся быть обманутыми. И если мы таким образом не вовлекаем свои чувства в духовной реальности, в духовных отношениях, то мы будем, естественно, очень скованы в отношениях, очень сухи, не развиты, не раскрыты. И это, хотя у нас могут быть хорошие побуждения вайшнавские, но, может быть, мы еще просто не научились персональным отношениям. И это означает, что нам придется учиться этому. Мы не сможем избежать этого, если мы хотим развить отношения с Кришной. Поэтому рекомендуется
развивать отношения с Кришной через развитие, или с Богом, через развитие отношений с вайшнавами, с преданными Кришне. Как это сделать? Очень просто. Нужно стать слугой преданных. Потому что любые отношения развиваются на основе служения. Как в бхакти мы развиваем отношения с божествами, служа божествам, совершая какое-то служение. Также, если мы желаем развить отношения с преданными, с вайшнавами, мы должны служить им каким-то образом, найти эту возможность. И тогда неизбежно в этом процессе служения нам придется развить смирение и терпение, те качества, которые крайне необходимы нам. Да. Любая другая философия, кроме вайшнавизма, несет в себе концепцию «я наслаждающийся». Да, безусловно. Если мы не принимаем Бога как личность, если человек не принимает Бога как личность, знать, если он, другими словами, не имеет никакого владыки, то это означает автоматически, по умолчанию, это означает, что владыка – я. Владыкой буду я. Кто еще? Если есть Бог и я, он не личность, он безличен. Если он безличен, чего я должен ему предаваться? Я буду вести себя правильно как-то. Я буду себя вести религиозно. Но предаваться я не могу. Кому я могу предаться, вы понимаете? Потому что предаться, концепция предачи, предаться можно только личности. Если нету личности, как я буду предаваться? Я буду в крайнем случае следовать каким-то правилам и предписаниям. Я буду вести благочестивую жизнь, какую-то религиозную. Но о предаче речи не идет. Если нету предачи, значит, я буду вести эту религиозную чистую жизнь, но буду сам ею и наслаждаться. Я буду вести чистую жизнь, чтобы не доставлять страдания другим, чтобы самому не страдать и так далее. Очень благочестивая, брахманичная жизнь. Но я наслаждаюсь, я продолжаю наслаждаться. Наслаждаюсь я в аду или наслаждаюсь в раю, разницы нет, я наслаждающийся. Благочестиво или грязно как-то, но я наслаждаюсь. Да, философию имперсонализма можно победить высказываниями Бхагаватам. Шанкара избегал Шримад Бхагаватам, он никогда не касался, он не комментировал Шримад Бхагаватам, не высказывался по поводу Шримад Бхагаватам. Чтобы его последователи не начали совершать оскорбления Шримад Бхагаватам, поскольку это важнейшее теистическое, скажем так, писание в ведической литературе для всех вайшнав, тем более. Вот. Но последователи Шанкары писали, существует минимум два комментария на Шримад Бхагаватам, монистов, которые трактуют Шримад Бхагаватам, и они говорят, и они пытаются доказать, что абсолютно истина безлична в конечном итоге. Да? Десятую песню в том числе. Такое упорство. Вот это устойчивость. Мы должны быть настолько устойчивы на своем пути, как они. На своем. Да, конечно, изучая Шримад Бхагаватам, мы можем победить все имперсональные мисконцепции. Но не только Шримад Бхагаватам. Изучая также замечательные комментарии на Бхагавадгиту. В Бхагавадгите Кришна тоже говорит, очень много он опровергает имперсонализм.
Также изучая, если мы будем последовательны, как Мадвачарья, он составил комментарии на многие Упанишады. Потому что традиционно предполагалось и известно, что Упанишады являются оплотом имперсонализма. То есть из Упанишад следует концепция безличного абсолюта. Они в основном трактуют абсолют безлично. Но Мадвачарья прокомментировал многие важнейшие Упанишады, и на основе их он доказал, что абсолют – личность. Гениальные комментарии, гениальные. Рамануджачарья также, и Мадхавачарья, и Рамануджачарья, они прокомментировали также Веданта-сутру Вьясадева, которая является сущностью всей ведической литературы. И они доказали, что абсолют есть личность. Так что это очень важно. Шримад-Бхагаватам. Безусловно, также Джива Госвами своих Сандарбхи доказывает. Но Джива опирается в значительной степени также на комментарии предшествующих ачарьев. Шридхара Свами, Мадхавачарья, Рамануджа. Я думаю, что мы должны закончить на этом. Шримад Бхагаватам ки, Шри Кришна Бхагаван ки, Шри Чайтанья Чаритамрита ки.